Всем привет, с вами я Даша, я буду снимать видео про мой личный дневник. Это у меня уже третий личный дневник, я его купила сегодня. Он у меня вот такой вот бирюзового, можно сказать, ну, в то синего цвета, но мне кажется, что он бирюзового цвета. И думаю, очень даже классный. Я чуть -чуть камеру подниму. Вот. Спасибо за этот цвет, потому что я там включила, думала, что его будет не видно, но все-таки, мне кажется, вам очень даже классно видно. Простите. Простите, простите. Вот. Так что у меня вот такой цвет синего цвета. Он стоил 92 гривен. Ну, короче, 96 гривен. И там, 80 копеек вроде бы. Вот такой вот. У меня он синего от фирмы. Не знаю, как читается или Джачум эм, G2, или, G2, или G2. фирма, Вот такой вот, вы потом фирму ближе видите. И такая вот у него была застежечка на магнитике, ну, короче. Вот магнитик сам. И вот такой вот у него был синий закладчик. Я его взяла, потому что у него Вот видите, какой он толстой. Вот у него здесь 336 листов. Да, именно 336 листов. И это то, что он на магнитике. На магнитике. Давайте начнем. Я еще вот ниже, наверное, камеру опущу. Опущу. Вот, и когда мы открываем, здесь есть такой секретик. Вот здесь вот здесь есть кармашек. покажу. Здесь вот кармашек. Так, они уже сделают. Надо отпереть. Здесь у меня есть кармашек, и здесь можно что-то У меня там лежат, я уже вытащила. Вот, все, что у меня здесь там лежит. Давайте с распечаток начнем. Там уже вот такой вот Что-то такие с Чтобы выражать свое там настроение или что-то там. Я в школе, может быть, писать. Вот лежит там такая девочка очень маленькая, мне она очень понравилась. Фокус? Но ну, надо его там нету. Пусть может быть, я сейчас чуть-чуть ниже лампа чуть-чуть. Может быть, он будет легче. А, Ладно, фокус, давай так вот, короче, такая девочка. Давайте я попробую выключить, может быть, будет Ну ладно, вот так вот снимать, простите. Такая вот девочка. нам так будет просто легче видеть, мне кажется. Очень. Потом вот такие вот пусики лежат. Вот такие пусики лежат. И вот такие вот пусики лежат. Так вы видите, у нас уже кино на улице. Сейчас уже... Не знаю, сколько часов. А, вот. 4 часа и 27 минут. Почти, ну, пол пятого, короче. Вот такие вот бантики. И вот такие вот бантики. У нас 4 уже темно. Что? Если для нас уже темно. Короче, и здесь у меня лежат э, наклеечки. Это вот такой вот ледниковый период. Здесь я чуть-чуть проклеила, потому что это немного здесь. Я хочу все эти И Рио 2. Мне кажется, все-таки легче будет с этим период два вот и у меня лежат в этом штучке ну я их не вот пока что я просто их вытянула вот так да потом я может быть в конце видео расскажу чем я оформляю и как я оформляю то когда мы открываем здесь у нас короче идет карта вот здесь вот карта идет там, украина конечно же там где я живу Вот, вообще Э, карта вообще, да. Вы поняли, это вообще карта. Там вот Европа там Вы поняли? Там Угорщина, Словач, Словения, Словачина, Свертерия. Вы поняли? Я так думаю. Азия, Африка, Океания, Америка. Ну, короче, не буду об этом рассказывать. И видите, здесь какое-то такое оно, оно очень удобное такое, ну, ощущение, какого-то такого личного здесь не переливаться будет Это такая ткань я не знаю как вам назвать ее клатч и короче идет у нас э, написано ежедневник написано <связывается> ежедневник где еще данные особенности данных личные данные вот фирма поближе кому интересно можете зайти посмотреть идет потом здесь у меня у меня идет э, такая штучка, можно сказать. Короче, такая, ну, как бы вам объяснить все. Календарик, короче. Календарь, да. календарь, календарь. Вот, там уже народные коды, там, там тоже Короче, если неинтересно, все идет, мне кажется. Да, вот, эту, эту страничку нельзя смотреть, потому что там, ну, я пыталась сделать но не делала. Потом здесь у меня идет так первые странички, две, да. Теперь на первой страничке у меня идет знак стоп. Я его только сегодня по ней начала. Знак стоп идет. Здесь я календарик вложу. Сейчас он покажу. А не я сейчас корабль, походу. Так, да. я там еще открывала но но мне не хочется открываться. Вот. Таким образом, здесь есть место для календарика. Здесь есть место для календарика так что если что, я здесь положу комментарий. Тоже написано 4 января, здесь Ежедневник как обычно. Я вам покажу листы, посередине где-то там. Такие вот листы, меня очень не напрягали один цифр, когда я его только увидела. Ну, раньше купила, только открыла. Напрягали они, но теперь уже, ай, простите, теперь уже ничего. Здесь вот 100. здесь написано 4 января. Личный дневник номер 3 подписывайтесь даже 10 лет. Начало 4 января 2015 -го. и время И конец будет тоже такого и Я хочу его вести, мне кажется, ровно год. Эти 300 листов. 340 листов можно списать, мне кажется, за год столько. Если помню. У меня обычно блокнот, тут я думала купить какой-то блокнотик на сменных блоках, но я нигде не нашла. Ценность списала мой дневник, моя история, моя, жизнь, моя теория. И вот такой вот наклеечка. Такая. Она из фетра сделана. Да, вроде бы из фетра. Но мне казалось, что не из фетра, а с кантом. Здесь их, короче, много. Это налипка для творчества. Такие наклейки для творчества. Цветочки и листья. Ну, предназначены для поделок, аппликаций, декоративных. Просто здесь их 62 штука все. Во, вот, таких штук. Если что-то еще вот, заметку какую-то напишу. Том, я у меня всего лишь три странички сделала. И здесь такая страничка наклеек у меня. Я здесь наклеила наклеечки, маленькие, большие. Там, самая большая моя здесь на этой страничке. И пустые места я раскрасила моим фломастером. Ну, Вот все, больше здесь ничего не вела, здесь закладочка моя. Идет. Такая. Давайте вам теперь расскажу, чем я буду, чем я его украшаю и что я делаю первое дело, ну чем я уже делаю, наверное вы уже поняли, не поняли. Дальше все приготовлю и вам покажу. Как вы поняли? Ну, да. Короче, у меня все то, что я, чем я оформляю мой личный дневник, вот, лежит в этой вот, можно сказать, штучки Не знаю, в этой косметичке, как сказали бы, предназначена для косметички я здесь храню все то, что я чем все то, что я помогу. Давайте начнем не с нее, а сделать такие детали, которые сюда не вместились. Первое это ножницы фигурные именно. Это такие вот такие вот узорчики. Ой. Давайте я вам выключу уже. Все это пока что. Можно, только давайте я выключу. Вот такой вот узорчик идет. И вот такой вот узорчик. И просто не знаю, выключать будет очень темно Ну смотрите, вот очень темно будет, мне кажется Ладно, так вот. Потом, чем я украшаю, лежит э, у меня в, можно сказать Ну да, ладно, понятно, делать вот этим украшаем Потом, давайте начнем, ладно, с наклеек начнем Наклеек у меня вот в коробочках этих, ну, в а те у меня в... в, альбоме. Я вам альбом не буду показывать, а наклейки, те, что в пачках покажу. Это ко дню Святого Валентина, я их еще не использовала. Ну, а то наклеила, потому что она держала. Потом вот такая вот, это мне сестра была подарила если не помню периода. Потом Томми Джерри. Потом Рио мне тоже сестра подарила, кстати, на Новый год. И вот эти штуки мне тоже сестра. потом вот такой вот Микки Маус. Как вы поняли, у меня вот эти вот два, эти ледниковый период и Рио тоже. У меня вот здесь все, все то, что осталось из них. Это с Рио, это с ледниковый период. Все то, что осталось, осталось, потому что я купляла месяца два-три назад. Еще к первому моему личному дневнику. А он у меня ввелся. Ну, месяца два это тоже. Он у меня ввелся вместе три надо потом я использую вот в таком стаканчике с вот и я скоро такой другой стаканчик возьму и там будет зависть будет ножность короче или карандаши вот такие дольчи здесь у меня идт фломастеры и ручки давайте с ручек наш... начнем наверное давайте с неонок начнем или как это там называется Зихе. просто обычно у меня ручки только они у меня вот такие вот Короче, такие вот ручки. Неоновые вроде бы, так называют их. 6 штук. У меня все наборы 6 штук идут, потому что таких наборов есть много больше. Но мне они не нужны, потому что эти они быстро кончаются. И те у меня кстати, будут очень много... Дол... Ну, быстро кончаться. Денег стоит мне никаких. Вы уже поняли. Такие вот неоновые ручки. Потом у меня будут ручки от фирмы Office. School вроде бы так фирма произносится, я не там корякать ее, корякать, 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 но все-таки у меня вот эти вот ну, не нее, вот эти вот тут не нее ручки такие вот, это тоже же 6 цветов, рисуют они обалденно, даже сейчас покажу. Причем в дневнике я первую страничку писала, конечно же, ними. Вот, они вот таким образом пишут желтый, там розовый очень классный слишком. не розовый, но это красный, Это тут... Какой это? Я не помню, какой это был. А, да, это вот так. Этот... Да, это розовый, кстати, писал. Вот так вот. Должен таким образом писать. Простите. Потом у меня здесь тут фломастеры. Фломастеров у меня вообще не было. Потому что я не пользовалась. Но теперь, когда мне мама купила их, Теперь я не пользуюсь, здесь уже 15 штук, уже не 6. Да, ну просто этот мне больше надо, чем лучше. Такие фломастеры очень ярких цветов, и мне очень они нравятся. В этой коробочке еще лежит ручка, которую я бываю заполняю. Мой личный ручка. Но это, то синяя, а я черный заполняю. Буду заполнять. Личную. Ну, а так кто заполняла предыдущее, то черной ручкой. И эта черная ручка сохранилась и в личном дневнике. Вот. Кстати, вот те, что я показывала, вроде бы неоновые ручки. Да. Они у меня все тукзар. Тукзар, тукзар. Там не знаю, как произносится. Это вот такая копочка. А вот тебя такой копочку. Я не буду. что у меня там далеко. Да, ну, тут у меня тут а, распечатками, но здесь у меня несколько распечаток есть, но там я вам все не буду доставать, у меня очень далеко находится. Ну давайте пройдем к этому, к этому чудесно Здесь у меня лежат ножницы обычные Это что первое попалось Это обычные ножницы лежат Да, потом у меня там лежат блоки Вот такой вот блок лежит Синий, розовый лежит И желтый блок лежит Блок листов, склеивающиеся Короче, склейка есть стороной. Там, там лежит, конечно же стикеры лежат Обычные У меня же как бы и без, и без клей вот клей мой лежит, два моих клея, карандаша, это там 22. Прайсетена, 22 грамма. Это разные текстовые делители разные стикеры. И все остальное ручки. Больше такого ничего интересного в этом нету и стирать. Я вам хочу показать, такая ручка, я не ее если вам понравилось это видео, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!